Так, а не так. 34 Пантеру в лоб не пробивал, а Тигр не пробивал в лоб. А Пантера пробивал Т-34-76 на расстоянии 1,5 километра, насквозь. Но люди знали это и шли в атаку. И самое главное оружие против этих Пантер было то, что танк ехал быстро, не останавливался. И доезжали не все, но те, кто доезжали, побеждали, шли дальше. Танковая атака. Мы не видим света, свет не видит нас. Триплексах летает небо и стерня. Ну давай, родная, вылази меня. А в прицеле скачет прямо над стволом. Ближняя задача, роща за селом. Нам проехать шумка 1,5 версты. Только в промежутке на броне кресты. Кто второй, кто первый, все не для меня. И снаряд Пантеры, выдержи броня. Пусть поможет либо дьявол, либо бог, чтоб под их калибры не подставить бог. Несет нам в лица ветер встречный, калибры вражеских стволов. Мы будем жить светло и вечно, нам только это взять село. Мы будем жить легко и вечно, нам только это взять село. Из-за ближней хаты чей-то длинный ствол. Ну давай, ребята, загаси его. Все равно какой мне там в прицеле зверь. Выстрел бронебойный разбьет теперь. Хруст немецкой пушки, треснувших костей. Цифры на вертушке, счетчик скоростей. Ты давай, зараза, в рычаги играй. Только нос газа, брат, не убирай. Мы ударение порасставим, а скорость ноты разберет. И 30 тонн уральской стали летит вперед, летит вперед. Трассеры снарядов, огненный клубок. Вот кому-то рядом залетели в бок. Полит полыхнула разом в небеса свеча. Мы за вас, ребята, валим им сейчас. Тишина запела звонами в ушах. Но опять летел на броне душа. На небе гуаши Господа купель. Вся бригада наша, 5 машин теперь. А когда затихли взрывы и стрельба, и горела тихо ближняя изба, а над черной сушью выжженной травой тихо плыли души мертвых и живых. А в небесах цветут гуаши, а у реки полоска ржи. И это поле снова наше, и мы с тобой смогли дожить. И это поле снова наше, и мы с тобой смогли дожить. Спасибо. Сейчас.